Так, ну вот дубль номер 2. Вот стены уже заштукатурены, полы залиты. И идет у нас гипсокартонный потолок. Вот такая вот система. Подшивной потолочек. Пойдем в светлицу, в мою любимую. Вот самая моя любимая комнатушечка. Офигенная. Изумительная вещь. Светло, хорошо, тепло. Вот, из ёбства. 1,5 дня вот эту херню врезал. Зато красиво получилось. На улице холодрыга, снег, дождь. А у нас тепло и даже мух нет. Красота. А вот балкончик, наш балкончик потом отделаем. Там бардак, ну и нахер. Вот тут уже двухуровневый потолок будет. Так, чтобы не забыть для себя памятку. Начинаем с чего? Отстреливаем горизонт. То есть уровень делаем. Вот по этой херне уровень. Ищем в углах самую малую точку. Вот, примерно, тут 58 у меня. Где она? Вот. По горизонту. Там 58,5 на этом углу. Где мы тут? А вот 57,5. Вот. И отсюда уже вышибаем, сколько нам надо. Сверху 16 сантиметров надо опускать, 15. Уже пляшем от малого угла. От малого идем. Так, ну и вроде все как.